Пришла рейка на Эстиму, на Альфард. Сейчас вскроем в коробку, все покажу. Это у нас Куньши Малайзия. Фирма Куньши Малайзия, малазийский бренд. Вот она в наличии, вот в таком хорошем качестве. Рейка пришла в наличии. Это у нас бренд хороший, качественный. Теперь он в наличии, можете спрашивать. То есть рейка в наличии есть.